Вечная слава героям! Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава героям! Слава героям! Слава! Но зачем она им, эта слава, мертвым? Для чего она им, эта слава, павшим? Все живое спасшим, себя не спасшим. Для чего она им, эта слава, мертвым? Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших даже не дрогнет. Знаю, солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю, песня тяжелых могил не откроет. Но от имени сердца, от имени жизни, повторяю, вечная слава героям. И бессмертные гимны, прощальные гимны над бессонной планетой плывут величаво. Пусть не все герои, те, кто погибли, павшим вечная слава, вечная слава. Вспомним гордо и прямо погибших в борьбе. Есть великое право забывать о себе. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо, ты помнишь, Родина? Тихо сказала, вставайте на помощь, Родина. Славу никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого, я или Родина. Самое лучшее и дорогое – Родина. Горе твое – это наше горе, Родина. Правда твоя – это наша правда, Родина. Слава твоя – это наша слава, Родина. Черный камень, что ж молчишь ты, черный камень? Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробием для могилы неизвестного солдата? Черный камень, что ж молчишь ты? Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить обычный камень в молчаливое надгробье. Разве камни виноваты в том, что где-то под землею слишком долго спят солдаты, безымянные солдаты, неизвестные солдаты? А над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними кружит беркут и качается подсолнух. И стоят над ними сосны, и пора приходит снегу. И оранжевое солнце разливается по небу. Время движется над ними. Но когда-то кто-то в мире помнил имя неизвестного солдата. Ведь еще до самой смерти он имел друзей немало. Ведь еще живет на свете очень старенькая мама. А еще была невеста. Где она теперь? Невеста. Умирал солдат известным. Умер неизвестным.
Ой, зачем ты, солнце красное, все уходишь, не прощаешься? Ой, зачем с войны безрадостной, сын, не возвращаешься? Из беды тебя я выручу, прилечу орлицей быстрою. Отзовись, моя кровиночка, маленький, единственный, белый свет не мил, изболелась я. Возвратись, моя надежда, зернышко мое, зорюшка моя, горюшка мое, где ж ты? Это песня о солнечном свете. Это песня о солнце в груди. Это песня о юной планете, у которой все впереди. Именем солнца, именем Родины, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим. Торопитесь, веселые весны, мы погибшим на смену пришли. Не гордитесь, далекие звезды, ожидайте гостей с земли. Слушайте, это мы говорим, мертвые, оттуда, из тьмы. Слушайте, распахните глаза, слушайте до конца. Это мы говорим, мертвые, стучимся в ваши сердца. Не пугайтесь, однажды мы вас потревожим во сне. Над полями свои голоса пронесем в тишине. Мы забыли, как пахнут цветы, как шумят тополя. Мы землю забыли, какой она стала, земля. Как там птицы поют на земле без нас? Как черешни цветут на земле без нас. Как светлеет река, и летят облака над нами без нас. Мы забыли траву, мы забыли деревья давно. Нам шагать по земле не дано, никогда не дано. Никого не разбудит оркестра печальная медь. Только самое страшное, даже страшнее, чем смерть, знать, что птицы поют на земле без нас. Что черешни цветут на земле без нас. Что светлеет река. Что летят облака над нами без нас. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какою ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните, встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю.